Привет, Варюша! Привет! Ты с пупсиком? С пупсиком! Какой красивый пупсик у тебя маленький! Сегодня мы приехали с Варюшей на природу отдыхать, делать пикничок. Да! Ну что, пойдемте шишки пособираем? Да! У нас много игрушек мы набрали. И свинка Пеппа с нами приехала. Берите ведерки. Давай пупсиков я подержу. Бери ведерко, Варюша. Ну, где они теперь? Ну, сейчас придем и будем искать. Маленькие шишки есть. Вот. А я кастрюлю у меня одна. Чайничек взяла. Варюша, что, ты нашла шишку? Нашла большую. А ну покажи, какая. Ой, какая классная шишка. Ой, можно и без чашки, давай просто собирать. Давайте, кто быстрее насобирает полное ведерко. Ну, давай, собирай. Ой, все. Собирайте, собирайте. О! Классная погода на улице, только ветреная немного. Мы будем гулять, отдыхать. Насобираем шишек. Потом пойдем пожарим шашлычок, сосиски пожарим, да? А ну показывайте свои ведерка, у кого сколько шишек уже. У меня! Показывай. Класс! У меня капельку мама. Давайте, ищите, собирайте. У меня тёпленько. Малышей усадили, девчонки, а сами собирают шишки. Ну что там, у вас уже много шишек? У тебя мало, Варюша? А ну иди покажи. А ну, Ярослава. Ярослава уже много-много насобирала шишек. Иди сюда, Варюша. Покажи, сколько шишек насобирала. О, какая молодец, много уже шишек. Больше нет у меня. Теперь разбросаем шишки. Ну давайте, разбрасывайте. Класс! А теперь давайте просто побегаем и поиграем. Давай. Давай? Все, возвращайтесь обратно. Далеко убежали, Ярослава. Варюша, возвращайся. Да, мам. Теперь Варюша бежит. Молодец. Ну что, девчонки, забирайте пупсов, забирайте ведра и пойдемте на пикник. Каждый берет свое ведерко. Забирай, Варюша, ведро. И пойдемте. Девчонки, а что вы делаете? Жарим шашлык. Вкусный шашлычок жарите? Да. Поглощает. Чем? Дымом? Классный у вас шашлычок. А нам дадите попробовать? Да. Присели уже на стулочки, за столик. Вытирайте пупсиков своих. Нет, нет, немного неправильно. Вот так за вот эту штуку. Вот, видишь? Вот эта попа, она.
Давай, Варя, вытирай своего пупсика. Ну, ничего страшного. Она будет двумя вытирать. У нее большой пупсик. Прикрыли его. Вот молодец. Давай, грязная уже, да? Да. Все, молодцы. Да, присаживайтесь, сейчас я вам подам мяско и будем кушать. Варя натирает пупса, чтобы блестел. Ну что, будем кушать? Да. Давайте я вам налью несквик. Я пить хочу. Да, только горячий. Ну что, кушайте. Берите шашлычок и кушайте. Ну что, Варюша, вкусно? Вот салфетка возле тебя, вытирай. Что где? Ну вот, смотри. Держи. Ну как, Ярослава, вкусный шашлык или нет? Упала. Давай, давай. Ничего страшного. Девчонки, а что вы делаете? Жарим колбаски. Жарите колбаску? Ну, быстрее. Варя, так как Ярослава, сделай. Подними ее с огня. Да, еще не зажарилась, жарьте. Мне неудобно будет. А ну-ка, отходи сюда. Подожди, подожди, не садись. Давай вот так, оп. Присаживайся. Все, жарьте. Вкусные будут сосиски, а мне дадите попробовать? Смешно крутится. А песни какие-нибудь знаете? Не знаете песен? Я знаю только одну плавали в поляку. Какую? Белое лето, белый вал. Оказалось, очень даже ничего. Белое лето, без тебя. Автовка, автовка. Пойдем, кабачка, толку. Сиглая на головке, тили-тили, тролливали, а там мы не проходили, это нам не задавали. Валям-пам-пам, алям. Молодцы, классные песни знаете. Вкусная, Варя, сосиска? Ярослава, а ты пробуй, пожарили, теперь кушайте. Варе очень понравилось, Варюша молодец. Девочки по технике безопасности закапывают костер. Закончился наш пикник. Сейчас мы потушим костер и поедем домой. Молодцы. Все, справились. Давайте мне лопатки. Давай. Все, говорите всем пока. Всем пока.